Здравствуйте, меня зовут Иосиф Абрамович Хусенский. Когда-то, давным-давно, в 70-е, 80-е годы прошлого века, я работал врачом-аллергологом скорой помощи. Тогда в рамках педиатрической подстанции Ленинградской городской станции скорой медицинской помощи существовала такая специализированная реанимационно-аллергологическая бригада для детей. Работая врачом-аллергологом, реаниматологом по долгу службы, мне приходилось в основном лечить детей на дому во время приступа бронхиальной астмы. Обычный врач-педиатр за всю свою карьеру 20-30-летнюю встречается с 20-30 такими детьми, больными бронхиальной астмой, и чаще всего в стадии ремиссии. Мне же за 15 лет работы врачом скорой помощи в этой специализированной бригаде довелось пролечить несколько тысяч маленьких астматиков в возрасте от 1 года до 14 лет. Изучение истории болезни этих детей показало следующее. Пока ребенку диагноз бронхиальной астмы не установлен, врачи хроническая болезнь, обострение хронической болезни воспринимают как острое инфекционное заболевание, и приступ бронхиальной астмы квалифицируют как ОРЗ или бронхит, и лечат антибиотиками и гормонами, часто в инфекционном стационаре. Второе. Чем позже поставлен диагноз ребенку, тем больше вероятность, что он получит гормонально зависимую форму бронхиальной астмы. Третье. Несколько госпитализаций ребенка в инфекционный стационар во время приступа удушья формирует необратимую и тяжелую форму болезни бронхиальной астмы. Родители, помните, единственный, самый простой способ избежать всяких неприятностей у ребенка – это своевременно выявить у него бронхиальную астму. И если ваш ребенок часто и долго кашляет, может быть, вам стоит проверить, нет ли у него этой болезни. Всего хорошего, до свидания.